Яндекс News. Добрый день, уважаемые радиослушатели. В эфире программа «Встретились, поговорили». Меня зовут Анна Смирнова, также в студии Артем Липин сегодня. Добрый день. Да, звукорежиссер Родион Золотарев. И у нас в гостях сегодня буддийский монах, депутат парламента Тибета в изгнании Тубтын Ванченг. Здравствуйте. Hello. И также координатор тура «Диалог о мире» Янис Мартинич. Здравствуйте. Лабрин, добрый день. Ну, я напомню, телефоны прямого эфира для наших слушателей. Также можете нам звонить 672-12-93-9 и 672-13-93-9. Задавать вопросы нашему гостю. Ну, вот также тур... номер WhatsApp 2-300-61-91. Точно. Пишите. Да, можно писать нам, оставлять свои комментарии, мнения. Тур «Диалог о мире», как раз в рамках которого вы посещаете и Латвию, и еще 29 стран. Какую весть, какой смысл он прежде всего несет, какую цель? So this tour, Dialogue for Peace, Latvia and 29 more countries, what is the most important message you want to send to European leaders and people? Most important message from my Dialogue for Peace is that asking to all politicians and members of parliaments of the European countries, please support Tibetans, we want to talk with the Chinese government face to face to resolve the problem of Tibetans with the Chinese government. So its main object is to happen as soon as possible the reopen, restart the dialogue, negotiation between Chinese President Xi Jinping and the Dalai Lama's representative. Да, и он говорит о том, что самое важное послание – это послание ко всем политикам, ко всем представителям парламента о возобновлении диалога между тибетским правительством в изгнании и китайским правительством, в частности, между Далай-ламой и китайским президентом, и это просьба о поддержке тибетского народа в их стремлении к независимости. Какие сейчас отношения между Тибетом и Пекином, о чем мы можем говорить? What is the relationship status now between Chinese government and Tibetan people? Oh, this is a problem, a lot of problems still. It's 60 years gone from 59 to 2019. It's 60 years of suffering and repression from the Chinese government to Tibetan people. Not only to Tibetan people, also Uyghur brothers, and also Hong Kong, what is happening now. So this is really something not easy. The problem goes like 60 years. Очень много проблем, и это продолжается на протяжении 60 лет. Это 60 лет страдания и репрессий, и речь идет не только о Тибете. Например, вот протесты в Гонконге тоже показывают, что все это нелегко. Ну, тем не менее, остается надежда о том, что можно будет увидеть примирение, скажем так, между Китаем и Пекином в пренынешнем Далай-ламе. Nonetheless, is there hope for some reconciliation between Chinese government and Tibetan people during this Dalai-lama? Yeah, this is our dream, and we Tibetans are hoping too much. Tibetan inside Tibet and Tibetan outside Tibet, we are thinking only if the during this Dalai Lama, I mean, only chance is to dialogue and the resolution should come. So we have really something will happen. We did some dialogue, but no result at all. From 2010 till today, no dialogue. So we want to restart. Он говорит о том, что это большая мечта всех тибетцев, и это и в которых живут в Тибете, находящихся в изгнании, и говорит о том, что диалог был, но с 2010 года никаких новых возобновлений диалога нет, и все-таки их большая мечта о том, что рано или поздно это произойдет. Ну, Далай-лама вынужденно покинул Тибет 60 лет назад, даже более 60 лет назад. Почему это произошло тогда? Can you remind us, it was 60 years, as you told us, when Далай-лама left China, he was, he had to leave China. Could you remind us what were the reasons of that? Oh, the reason is so clear, because Tibet was never part of China. Tibet was always an independent nation, independent country until 59. Then we lost our country. China invaded Tibet, invasion.
bloodshed in Tibet. The Chinese killed 1.2 million Tibetans. And then so Dalai Lama has to flee and exile from Tibet to India. So this is the reality. Dalai Lama, Chinese government tried to arrest him and to take to China, but Dalai Lama before arrested, he could escape to India. So till now, Indian government is protecting Dalai Lama. So grateful to Indian government and Indian people. Да, то в 1959 году Китай напал на Тибет. Тибет до этого никогда не был частью Китая. И множество пролитой крови, это и было нападение, аннексий, и было убито более миллиона жителей Тибета, 1,2 миллиона, если быть точным. И Далай-ламу хотели арестовать, но он успел сбежать в Индию, и они очень признательны индийскому правительству, которое до сих пор защищает Далай-ламу вот силой своего закона. Но также Далай-лама покинул, скажем так, ушел из политического руководства Тибета. Как это восприняли в Тибете, как это воспринял народ? Also, Dalai Lama has left the government of Tibet. How is it seen by Tibetan people? What is the reaction to that? In the very beginning, Tibetan people really felt a little bit upset why Dalai Lama stopped politics. But we know Dalai Lama is also impermanent. One day Dalai Lama will die, but Tibet has to remain. So Dalai Lama is very wise. He said that after my death, Tibet has to remain. So come, while I'm alive, people should come. Let us work together to build more democracy in Tibet in the future. Он говорит о том, что вначале, конечно, люди были расстроены таким решением Далай-ламы, но они знают, и Далай-лама знает, что Далай-лама – это временный, это он человек, он умрет, а Тибет вечен, и с точки зрения Далай-ламы это на самом деле очень мудро, что он так поступил, потому что это позволяет и иметь диалог всем людям с Далай-ламой, если они захотят этого, и позволяет вот этот диалог рождать и идти им всем вместе. Да, Мартинович, вы как координатор тура «Диалог о мире», что можете сказать по поводу вообще в целом эффективности этого движения, результативности и чего вы ждете? Во-первых, безусловно, очень, очень важно так, проводить такого вида акции, напоминать миру, напоминать, во-первых же, политикам, с которыми не так уж легко работать, потому что имеется очень большое давление с китайской стороны, порой до абсурдных ситуаций. По большому счету, тур проходит хорошо, успешно. В многих странах встречаемся с представителями Министерства иностранных дел, с политиками, с депутатами парламента. Сегодня были в нашем парламенте, в Рижской думе были, встречались с депутатами. Общая картина, конечно, выглядит позитивная. Самое главное, что остается после, когда тур закончится, и насколько в каждой стране, каждая группа инициативы, сами парламентарийцы будут продвигать вопрос дальше. Будут ли какие-то петиции, какие-то письма в адрес китайского правительства. То есть очень важно понять, если мы общей цепью свяжемся и будем реагировать организованно, тогда это уже есть большое давление на Китай. Потому что Китай, он любит, и мы это видим, разделять все страны порознь, работать с каждой страной специфически, заманивая их и обещая очень много разных финансовых потоков, но до сих пор первый поезд, который из Китая в Ригу приехал, и был последний поезд. То есть обещание намного больше, нежели реальность. Поэтому спекулировать на то, что Китай может приходить с большими инвестициями, это действительно реальные спекуляции. Даже есть ситуации похуже, когда Китай имеет влияние на мнение правительств государств. Ну вот в парламенте вы были сегодня и в Думе, и как вы оцениваете реакцию? Мы в парламенте были, конечно, по приглашению парламентариев, которые поддерживают этот вопрос, это движение. Естественно, это не большинство, логично. Естественно, что многие парламентарии не смогли по времени, потому что есть также другие планы и, во-первых же, внутренние вопросы страны решать. Но также мы чувствуем как бы неуверенность со стороны нашего Министерства иностранных дел,
И не первый раз это, не первый раз. Но еще раз, я как бы приглашаю, чтобы наши чиновники, во-первых, знали, что мы независимое государство и имеем право сами решать. Ну и, во-вторых, иногда бывает странно, когда чиновники указывают, что депутатам делать, что можно, что не можно. Ну, нет, Ленте, определенной, может быть, осторожности в отношении Китая со стороны тех стран, в которых вам предстоит побывать, в которых вы уже побывали в рамках этого тура? Ну, знаете, что осторожности, вы имеете в виду локальных государственных чиновников? Ну да, нежелание каким-то образом идти против, скажем так. Вы знаете, здесь вопрос идти и не идти против, не об этом стоит. Здесь вопрос о том, насколько ты готов продать себя до такой степени, когда тебе указывают серьезно, указывают даже изменять закон. Конкретный пример из Испании, когда испанский высший суд именно по инициативе его уважаемого Топтена Ванченга было объявлено порой 4-5 бывших президентов Китая, также два офицера, которые были, безусловно, напрямую с доказательственными свидетелями были объявлены как виновны в геноциде против тибетского народа. Через 4 дня, и даже это было уже указ, напечатали в этом, через 4 дня приехала китайская делегация, поговорила неделю, поговорила две, поговорил с президентом испанским, поговорил с правительством, и что в конце концов, так как они сказали, ребята, отдавайте обратно инвестиции и деньги, или что? И Испания поменяла закон. В конце концов, это дело просто испарилось. На сегодняшний день китайские инвестиции хотели войти в туннель между Таллином и Хельсинки. Слава богу, финское правительство поняло, что это очень неразумно, проект остановили. То есть мы видим одно дело открыть магазинчик, другое дело инвестиции в инфраструктуру и делать таким образом заложников страны, и тогда уже диктовать свои условия. Господин Ланчен, как вы оцениваете диалог с Европой? So what is your personal view on the dialogue with Europe so far in this tour? Quite positive. Because wherever I go, many parliament members and politicians, they receive very frankly, and we could talk a lot about the problem of Tibet. Everybody is sympathetic to Tibetan cause, but the only problem is some politicians. They don't want problem with China, so sometimes they are not permitted to take picture, but they support. But not allowed to take picture with them. They don't want to do it allowed. Yes. Он говорит о том, что похожим, что все политики, по его словам, принимают положительно и позитивно, есть возможность пообщаться, и они на словах поддерживают и симпатизируют этой проблеме Тибета, но из-за того, что они боятся испортить отношения с Китаем, как уже говорилось, то они, им не разрешено при фотографии сделать, и они так не хотят заявлять об этом громко, только вот на словах, таких личных разговорах. Говоря о том, что происходит в Тибете, самосожжение это до сих пор происходит, и более сотни тибетцев сжигают себя заживо в знак протеста политики Китая. Почему нельзя выразить какую-то, остановить подобное вообще на тибетской земле и выразить какую-то такую однозначную реакцию со стороны Далай-ламы, скажем? So one of the protest types that is very popular is self-immolation, and the question is, is there a possibility to stop it because it's really looks really brutal, or maybe to tell a public position about this method? Of course, this is a very sad event happened in Tibet. It is not our culture, it's not Buddhist culture. So this is something happened after Olympic 2008 in Beijing. So 2009, somebody start. So it comes till last year, 153, they self-immolated. And so now, fortunately, it seems like it stopped. So many months, nearly 1 year, no self-immolation.
because Dalai Lama and the Tibetan government in exile, we are asking to stop, not to die, to live and do something positive. So I think from inside Tibet, they are listening. Hopefully, no more self-immolation. Это очень грустно, и это не тибетская культура, это не буддистская культура. И стало это происходить, по его словам, в 2008 году в Пекине, в 2009-2008. В прошлом году 153 человека самосожглось, но после этого это прекратилось вот уже почти год, как раз после того, как Далай-лама и тибетское правительство сказало, что не стоит этого делать, что не надо умирать, нужно продолжать жить и делать что-то для того, чтобы решить проблему. Ну, говорит ли, опять же, случившееся о том, что тибетцы в какой-то степени потеряли веру, веру в то, что есть какие-то безнасильственные методы, которым можно решить вопрос? Can this also mean that some Tibetans lose faith into resolving this matter non-violently? Of course, we base on non-violence. Our fight, our struggle is through non-violence and the truth. So, Tibetan, we have a truth that that Tibet was never part of China. Historical proof we have, and the non-violence is our way to fight. So never, never bloodshed, never violence we will do, not before, not even in the future. So only Dalai Lama, we follow Mahatma Gandhi, non-violence, is our solution. But the self-immolation, are they considered to be violent acts? Even if they are self-injured, is it still violence? Yeah, this is something like action is violence, but motivation is not violence because they don't kill even one Chinese. They offer themselves that thinking that Tibetan nation, Tibetan identity is going to finish. So before that, they offer their body and thinking UNO and international community will speak out the suffering of Tibetan. They are thinking like that. But one after other 100, 150, 153 still UNO don't speak anything. So this is the thing. Путь Тибета – это не путь без, не насильственный, а упоминает, скажем, Махатма Ганди с его тоже непротивлением. Если мы говорим конкретно про самосожжение, то сам Тибет не против, не был убит ни один китаец, никакого проливания крови. А если говорить конкретно о самосожжении, то действие оно насильственное, но мотивация не насильственная, она все еще направлена на них самих. И то, что думают эти люди, это привлечь внимание международных организаций и ООН. Но вот, несмотря на огромное количество людей, это не подействовало, никакой реакции от ООН не последовало. Вот, так что пока обойдемся без этого. Мы сейчас небольшой перерыв сделаем, и потом вернемся и продолжим. В следующей части будем принимать ваши звонки. Оставайтесь с нами. Mix News. Мы продолжаем, уважаемые радиослушатели. Программа «Встретились, поговорили». Я Анна Смирнова, также Артем Липин в студии, звукорежиссер Родион Золотарев. И у нас сегодня в гостях два гостя. Это депутат парламента Тибета в изгнании, буддийский монах Тубтен Ванченг. Здравствуйте еще раз. Hello again. И координатор тура «Диалога о мире» Янис Мартин. Здравствуйте. Лабден, добрый день. Телефоны прямого эфира 672-12-93-9, 672-13-93-9. Звоните, задавайте свои вопросы. Номер WhatsApp 230-61-91. Когда Далай-Лама умрет, очень остро стоит вопрос о том, о его реинкарнации. Как она может быть осуществима и какие преграды сейчас стоят? So when Dalai Lama unfortunately dies, there are a lot of questions about his reincarnation and what are obstacles now when Tibet is occupied by Chinese government. Okay, Dalai Lama is as everybody, he's living now, very sound health and sound mind. Then he is going to live 110 years at least. And we don't really worry too much. But who worried really is a Chinese government is worrying too much because why he lived so long? And this is why. And then Chinese government saying that we will take care of you, Dalai Lama. When you die, we will look for your reincarnation. Then, but Chinese government, they don't believe God. They don't believe Buddha, Allah. They don't believe reincarnation. But the Chinese government want to control Dalai Lama's reincarnation.
but it's impossible. Yes, Dalai Lama, he have a freedom to choose when he die, where he born. So he already said he will never born in the hand of Chinese, and he will choose a place where there's more freedom, where he can do more for the world. So therefore, yeah, Chinese government is doing interfering a lot about the reincarnation of Dalai Lama. So he is not going to be born in the territory of China. No, no. Mm. This absolutely no. Он говорит о том, что сейчас Далай Лама в прекрасном здоровье и прекрасном психологическом, физическом здоровье и проживет как минимум 110 лет, поэтому они сейчас об этом не переживают. Кто переживает, так это китайское правительство, и они обещают, что мы позаботимся о тебе, Далай Лама, и если, то есть, когда ты умрешь, то мы найдем твою реинкарнацию, но при этом они не верят в Бога, никакого Бога, ни христианского, ни мусульманского, ни в перерождение не верят, но они хотят контролировать рождение. При этом нового Далай-ламы. И Далай-лама уже заранее сказал, у него есть воля выбирать, когда он умрет и где он будет перерожден. И он сказал, что он не переродится на территории Китая, он родится там, где процветает свобода и где он сможет принести наибольшую пользу людям. Ну, сам Далай-лама говорил о том, что вопрос института Далай-ламы – это вопрос, в первую очередь, который касается народа Тибета, и это им выбирать, нужен он или не нужен. Что думает по этому поводу народ? So Dalai Lama has said earlier that if Dalai Lama is needed, it is to be decided by Tibetan people. So what is the opinion of people about this problem? Exactly, very true. That the Dalai Lama, he always says, if world need Dalai Lama, if Tibetan people need Dalai Lama, he will come. Again and again. If Tibetan people don't need the Dalai Lama, why he have to come back? This he says. Now, 3 days before, in India, Dharamsala, we had a big meeting about the reincarnation of Dalai Lama. Special meeting. And every Tibetan, inside and outside, ask Dalai Lama, please live long, and please come back again. So all Tibetan, maybe inside Tibet, 10% of Tibetan who works for Chinese, who have already brainwashed, maybe they don't ask, but 90% Tibetan in and out, we want Dalai Lama to come back. Он подтвердил, действительно так, Далай Лама всегда говорит, что он вернется, если он будет нужен тебе, то есть он будет нужен миру. И 3 дня назад у них была встреча, как раз посвященная реинкарнации, будущей реинкарнации Далай-ламы, и все тибетцы, подавляющая часть, хочет и просит Далай-ламу о том, чтобы он переродился, чтобы он жил как можно дольше, и чтобы затем он вернулся в этот мир, не считая, по словам вот нашего гостя, 10% тибетцев, которые уже работают на стороне китайского правительства, они, вот по его словам, у них промыты мозги, но все остальные, они только за то, чтобы Далай-лама вернулся. Вот вы сказали, что китайское правительство готова позаботиться о Далай-ламе. В то же время нередко китайское правительство, опять же, называя Далай-ламу, называло демоном и волком в овечьей шкуре. Разные были такие в этом смысле определения, врагом государства даже его называли. Вот в чем смысл таких посылов в отношении Далай-ламы? So, on the one hand, you're saying the Chinese government is ready to help next Далай-лама to be born and to find him. On the other hand, they often use this rhetoric of calling him the enemy of a state and the evil and demon. So, what is the reason for this kind of talking? Is obviously China, we cannot trust Chinese government. Chinese government only telling lies, only they want to achieve is the business and the power in the world. They never tell truth. They don't believe karma, we say karma, good and bad, negative. So this is one thing, and from one side, they constantly, Chinese government say Dalai Lama is a terrorist, Dalai Lama is a separatist, Dalai Lama is like a wolf,
with the skin of sheep. So, and this is a first enemy of Chinese government is Dalai Lama. They say like that. And other side, they want to look for Dalai Lama's reincarnation. So this is politics, what they are playing. They want to come to the, because all Tibetans are very religious, spiritual. So they want to come in religious and belief, and they want to make this unity of Tibetan people. So this is only their policy is disunity coming inside the Tibetan religious faith. Нельзя доверять китайскому правительству, оно всегда врет, и единственная цель – это бизнес и сила, и власть, и на самом деле китайское правительство не верит ни в карму, ни в добро и зло, вот. И они называют Далай-ламу действительно по-разному, террористом, сепаратистом, и при этом действительно его пытаются найти, и вот, по словам нашего гостя, цель этого всего – это разобщить общество тибетское вот, в этой такой борьбе. Я хотел бы спросить как раз по поводу кармы, потому что, мне кажется, мы часто используем это слово в западной культуре, но не до конца понимаем смысл этого термина. Я же правильно понимаю, что карма – это не то, что совершается вот прямо сейчас, на следующий день. So, in Western culture, we use this term karma a lot, but I don't think we use it correctly. So, if you could answer, do I understand it correctly? Karma is not about like, you are good today, so good will come to you tomorrow. It's not that easy. Oh yeah, karma is a long term to explain. Karma actually is a law of cause and effect. If you do good, if you plant today apple tree, yeah, and next year apple will not come from the tree, and we have to wait few years, then only one seed you put, and many apples will come after. And similarly, whatever seed you put, the result, if you sweet, the fruit will be sweet. If you plant a chili, it will really hot. So if you never be happen like if you plant chili, it never be sweet chili. So, yeah. But nonetheless, evil deeds, they give you some satisfaction in short term. Yeah, there are. Karma is rarity. Some karma today you do, and tomorrow, if you take drug today, yeah, drug, maybe in 2 days, you are crazy already, you know? Very easy coming. Sometime karma, not in 1 week, not in 1 month, not in 1 year, and few years after the result comes. And some karmas, even not in this life, next life. So karma is quite difficult to understand. Yeah. But anyway, in a short, if you do good, happiness. If you do bad, suffering. This is a karma. Yeah, but also if you do good deeds just, you know, just to make good deeds for karma's sake only, it's not really good deed, right? Yeah, it doesn't come from inside of you. Yeah, yeah, this is something like really the motivation depends on your motivation very much. Он говорит о том, да, что карма – это вещь, которая работает на долгое расстояние, так же, как если мы посадим яблоню, то она не вырастет сразу же, но при этом никогда, если ты посадишь острый невкусный чили, он никогда не станет яблоней. Поэтому, если ты сажаешь зло, то рано или поздно вырастет зло, может быть, даже не в этой жизни, может быть, в следующей, но рано или поздно это произойдет. А некоторые, иногда это случается быстро, как, скажем, наркотики, они быстро вызывают зависимость, и вред наступает очень быстро, а некоторые, да, это уходит и на следующую жизнь, или, ну, через какое-то очень долгое время. И, конечно, самое главное – это мотивация. То есть, если ты совершаешь хорошие поступки только ради того, чтобы быть хорошим, ради своей кармы, это, на самом деле, не хороший поступок. Это важно, чтобы ты это делал искренне, по велению сердца. От чего зависит то, что карма настигает кого-то сразу, а кого-то после, или даже в следующей жизни, согласно философии буддизма? Why is that, that some people get this karma retribution very fast and very soon, and some people are waiting all their life or even in the next life? I'm thinking both good and bad. Yeah, so everybody is different. Yeah, so everybody has a different karma, different actions. Yeah. So even in some same family, brother, twins, they are totally different because each one has her own different karmas. So sometimes, yeah, one brother is very happy,
other brother, twin, very unhappy, very nervous, very angry. So different, you know. So this is not because of God. Mm. Because Buddhism, we said, no creation. You create yourself. So each one of us, we are different. So what you do is your action. And if others good action, you cannot enjoy. So if you really want to enjoy, you have to do good. Он говорит о том, что каждый человек индивидуален, даже близнецы, кто-то и один из близнецов счастлив, другой, наоборот, живет в горе. И это не из-за Бога, потому что в буддизме нет веры в акт креационизма, нет какой-то фигуры божественной создателя. Ты создаешь себя сам. И если ты не можешь наслаждаться вещами, ну, тебе нужно этому учиться, и нужно делать добро. И вот добрые поступки приведут тебя к осознанию счастья и какой-то внутренней гармонии. Что касается кармы, опять же, здесь можно провести параллели с другими конфессиями. Например, если говорить о православии, то есть такая последовательность, что за грехи родителей страдают их дети. Вот насколько здесь можно провести параллели с буддизмом, философией буддизма? In Christianity, and especially in Orthodox Church, there is such belief that children, they can suffer because of their parents' sins. Can we draw a parallel here in Buddhism, or it's different? Unfortunately not. If like that, then you do bad things, and your family do good. This is, you know, not. You must, individual is correspond to individual. Otherwise, Buddha can solve the problem of the world. But no, but if other way around, if person does good, but his family or his friends, like his closer people, they do bad, does it come off? It can affect, but not really. Even so good is stronger than bad in this sense? Yeah, yes. Mm. Yes. So it should be really, you have to determine, dedicate yourself. If other doing bad, you have to try to convince other, you know, be more patient, be more courageous, and be more good heart. Then you can change others. Он говорит о том, что все-таки это больше изнутри. Если ты творишь зло, а твоя вся семья творит добро, то это тебя не спасет, потому что иначе бы Будда смог бы всех своей праведностью прикрыть. И также идет в обратную сторону. Если ты делаешь добро, а твой ближайший окружение делает зло, то это твоя задача распространять свои добрые поступки и посвятить себя тому, чтобы... Ну, и один из выходов, по крайней мере, это посвятить себя творению добра вокруг себя. Что значит душа с точки зрения буддизма, и как вы могли бы дать определение этому понятию? In terms of Buddhism, what does soul mean? Soul is alma, soul. It's a spirit. So, spirit. Oh, spirit, yeah. Mind and consciousness. Yeah. So in Buddhism, Buddhist philosophy, like we can say, mind, consciousness, spirit, and soul, more or less, really, is always continuous. Every life, same consciousness, same mind, and same soul is working. See, it's also impermanence. It's impermanence, yeah. But each life follow, and your soul cannot change to my soul. Yeah. But is there a chance of progress in this case? Yeah. If it's the same soul and it does, like, it stays the same, how can I become better? Yeah, it's impermanence. You can't be always same, no? Yeah. So therefore, if you do good, then each year, each life evolution. Mm-hmm. And then when you less ignorance, less hatred, less jealousy, yeah? Then what? Your alma, your soul will be more clear, more light. Then evolution, and then you begin one lifetime like a Buddha, free of all suffering, free of delusions, negative action. Then your soul become enlightened.
So this is one thing. Да, то есть, да, есть душа – это разум, это сознание, это в буддийской культуре примерно одно и то же, и это то, что перетекает из одной жизни в следующую, но при этом это не постоянная душа, то есть она меняется, как и люди меняются, и именно то, что ты творишь добро, позволяет тебе становиться лучше и лучше, и рано, ну, скорее поздно переродиться даже в Будду, полностью свободным от всех страданий. Что с точки зрения буддизма может быть истинным источником счастья у человека? What is the real source of happiness for people in terms of Buddhism? Okay, happiness doesn't necessary to be a Buddhist, doesn't necessary to be a religious, but just be a good person, good heart, try to help other, not to harm anyone, then this is really you can achieve happiness life. Doesn't matter who we are. We human have a real possibility to live in peace, let other live in peace. Not necessarily to be a Buddhist. Am I wrong? Because I heard that in Buddhism it is more important to be in harmony than to be happy. Yeah, this is related. If you are not in harmony, you are not in happy. Oh. Sometimes happiness, but it's very temporal happiness. This is not good. We are looking for everlasting happiness. This is what we... Temporal happiness we have every day. Sunday, going to discotheque, drinking whiskey is a happiness for one night. The next Monday morning, everybody don't want to go to office or work. So this is temporal happiness. So what we really want is everlasting, permanent happiness we are looking for. Он говорит о том, что счастье в хорошем сердце, в том, чтобы помогать другим, творить добро, и не опять-таки не творить зла, не навредить. И речь идет, конечно, не о кратковременном счастье, потому что оно есть у всех. И вот он в качестве примера он привел в воскресенье, когда дискотека, когда алкоголь, но вот потом приходит утро понедельника, и уже не такие счастливые люди идут на работу, в офис и так далее. А, конечно, целью буддистов является постоянное счастье и радость от того, что ты добрый человек, помогаешь остальным. Ну, а что касается несчастья, насколько его можно назвать состояние естественным для человека, или же скорее такое отклонение от нормы? So unhappiness, is it also a normal state for a person, or is it something abnormal? It's normal, actually normal, because we are really very much, everybody wants to be happy and live in peace, everybody, even animals, dogs and cats, also they don't want to suffer, but they cannot, because they are animal. But humans, we have a special potential human to really work our, open our heart and communicate our mind with superior ones. So therefore, everyone has the same potential to be happy, but we are very much ignorance, people confused. People feel, okay, drugs, people say, oh, happiness, but it's mistaken, yes? And so therefore, we are very much ignorance humans. If we want less ignorance, then more wisdom. More wisdom, then slowly, slowly, really, we can progress and evolution, and we will be a better person, yeah? Whether you follow or religious or not, doesn't matter. Religion is other thing. Он говорит о том, что да, это норма, что мы несчастны. Ну, это состояние есть у всех. Но каждый хочет жить в счастье и в мире, в том числе и животные, но животные не могут себе такого позволить, потому что они созданы уже как натуральными врагами, а люди находятся в таком уникальном состоянии, когда они могут открыть свои умы и сердца и действительно попытаться жить в мире друг с другом. И путь к этому – это мудрость, и шаг за шагом достигать вот этого следующего уровня. Приходится ли вам чувствовать себя несчастным когда-нибудь? Do you ever feel unhappy? Oh, I'm more
Sometimes, of course, unhappy when I think my situation, my country, I feel sometimes sad. And when I see information in the news, yes, Syria, what's happening, brothers, sisters killing each other. Wow, we feel sad. Yes, when we see third world countries poor, also we feel sad. So this is, but mostly I can say a percentage, 60-70%, I'm always happy. Maybe the way out of it, maybe the way to always feel happy is not to watch news if they cause this effect. Yeah, this is very difficult to be happy always. Only when you become Buddha, then 100% happy. Otherwise, up and down, sometime. Yes. So even Dalai Lama sometimes feels... Yeah, Dalai Lama really also, when he sees the world problem, he really aware. He also concerned very much. And he want to solve the problem of Tibetan with China. He cannot. So sometime he feels not really depressed, but he is really thinking concern of the China, please solve the problem. He's always thinking, yes? Да, иногда и он, и даже Далай Лама чувствуют себя несчастными, особенно когда они смотрят на то, что происходит в мире, конфликты и в Сирии, и страны третьего мира, и невозможно решить вот эту проблему независимости Тибета. Но в целом про себя он говорит, что 60-70% времени он чувствует себя весьма счастливым. Ну что ж, нам пора заканчивать. Буддийский монах, депутат парламента Тибета в изгнании, Тупен Ванченг был гостем нашей программы и координатор тура «Диалог о мире» Янис Мартинис. Спасибо вам, что вы пришли. Я благодарю вас. Thank you very much. Балдес, спасибо вам. Thank you, спасибо. Радио Болткома.